Да. Подумаем про десантный корабль. Десантный корабль служит для перевозки и высадки на побережье противника морского десанта. Десантный корабль способен перевозить не только личный состав, но и военную технику. О чем это? А что это за книга? Скажи. Это книга от чего и почему, да? Еще детская энциклопедия от чего и почему. Я вам рекомендую, скажи, Я вам рекомендую эту книгу. пока. Пока. Всем пока.